Ну вот как-то так, ребятки. Раскидал я свой мотор за полдня. Вот они, две половинки двигателя. Здесь лобовой, шкивы все, ролики. Головочки лежат. Головочки в хорошем состоянии. Это радует. Распредвалы. Ну и теперь самое главное покажу. Как все-таки стучит четвертый шатун у Subaru. Вот он, коленвал. Вот берем, двигаем. Все четко. Вот берем четвертый. Хорошо видно, надеюсь. Вот так вот. Вот так вот стучит четвертый шатун. Все остальные сидят охуительно. Все четко. Ну вот, он паскуда не хочет работать. Все нормально с мотором. И цилиндры без задиров. Все в порядке. Но вот так вот шатун подкачал. Всем удачных поездок.